Друзья, всем доброго дня! Сегодня хутор Ленина. И вот такое предложение. 120 квадратов дом, и он еще с гаражом 28 квадратов. Иногда вопросы задают, где у вас дома с гаражами. Гаражи не строит практически никто, друзья. Ну, Краснодар, тепло, максимум навес, этого более чем достаточно. Но здесь есть и гараж. Кстати, у него функция сейчас гаража, можете переделать, хоть дом увеличить, можете там и баню сделать. И, кстати, необычная планировка, я вам там уже секретов побольше раскрою. Есть даже место под обустройство камина. Сейчас вы все увидите. Сразу хочу пояснить, что это вторичный рынок и прямая продажа от собственника. Если вас дом такой заинтересует, я вам пришлю телефон продавца, вы сами с ним будете общаться. Смотрим дом, 120 квадратов, плюс 28 гараж. По коммуникациям газ здесь по меже, можете подключаться, труба уже выведена, обвязка дома выполнена. Центральная вода, 3 фазы, 10 киловатт света. При наличии газа этого будет вам достаточно. Заходим с вами, 4 сотки участок. Слева у нас септик. Дом с 2 балконами. Конечно, нужно будет доделать еще перила. Обращу ваше внимание, что здесь двойной стеклопакет, коричневая ламинация и золотые шпросы. Справа и гараж про то, что я вам говорил. Зайдем мы с вами в этот гараж со двора. Откатные ворота справа, место под парковку, гараж. Ленточный фундамент отделан диким камнем. Монолитное в доме перекрытие, дом полутораэтажный. Планировка необычная, сейчас вы увидите. Кстати, дом строился на заказ в этой локации. Хотя здесь дома все в одном стиле выстроены, процентов на 80 они по типовым проектам, хотя и проектов здесь порядка, наверное, 10. Но непосредственно этот дом покупатели строили под заказ. Сейчас планы поменялись, регион проживания сменили, дом выставлен на продажу. Сразу вам скажу, что продается он именно в таком состоянии, в каком вы видите на видео. Дом в черновой. В черновой, хотя в нем сделана штукатурка по маякам. Давайте пройдемся по территории. Гараж вы видите. Слева от дома расстояние здесь 3 метра. Территориально мы хутор Ленин, я вам сказал уже. Обвязка выполнена, но газ надо выполнить присоединение технологическое. За месяц максимум вы это сделаете. Здесь документы уже все собраны. Проходим на задний двор. Задний двор, терраса, она не накрыта. Здесь тоже есть балкон, он больше, он на 2 комнаты сразу. Терраса 12 квадратов. Вот такой участок за домом остается. Здесь вы видите выкопан котлован под бассейн. Бассейн не сделан, котлован выкопан. Полностью сухой он стоит. Все равно, друзья, начало строительства бассейна, оно уже начато. Потому что если вы решите здесь сделать бассейн, кстати, и скважина здесь тоже на доме есть, я вижу, то элементарно вот сейчас выкопать такую чашу и вывести этот грунт, а его нужно вывозить, у вас это порядка 300 тысяч рублей, только копка котлована займется. Конечно, возможно, вы напишите, мне бассейн не нужен, я не возражаю. Но если вы планируете его здесь сделать, то процентов 15 от работы выполнено, котлован выкопан. Гараж, здесь просто вход. С этой стороны у нас кухня-гостиная, вы видите. И второй этаж, 2 комнаты. Давайте покажу вам гараж. Этот гараж возможно присоединить к дому, площадь увеличить. Так уже здесь сделали, я вам сразу скажу. Поднимаются полы на уровень дома, делается выход, и можно сделать комнату. Не настаиваю, не возражаю, напишите, что так не получится. Друзья, все получится, такие варианты уже делали. Оставляете как гараж, возможно, кому-то нужен помещение под мастерскую. Либо можете переделать под баню. Вот под все, что хотите. Все на одном фундаменте, на ленте. Здесь, смотрите, именно гаражная пристройка выполнена у нас отсев-блок кирпич, а вот весь дом полностью из забутовочного кирпича. 3-метровый проем после этого. По ширине он тоже 3 метра, 3 на 3 ворота здесь. И утеплено, кстати, минватой по перекрытию. Поэтому считайте, что он теплый. Осталось только с дома прокинуть сюда отопление. Ну что, идем смотрим планировку. Заходим в дом.
Дом полностью из кирпича забутовочного, утеплитель, пенополистирол плюс кирпич газосиликатный. Дальше по коридору у нас слева санузел с вентиляцией, с большим окном, с полноценным на фасад. Далее справа комната номер 1 на первом этаже. Она небольшая, около 9 квадратов, возможно, даже это не комната, наверное, а кабинет. Первого этажа. Монолитное перекрытие. Дальше интересное решение. Кому-то зайдет, кому-то нет. Но посмотрите здесь, как исполнено. Вот это буквой Г, кухня-гостиная. Вход есть слева, прямо. А за этим пристенком, этой стеной, вы сейчас увидите, что там есть подготовка под камин. Давайте по порядку. Я зайду налево, это как раз слева. Это зона готовки. Потому что здесь у нас и газ подведен, и вентиляция, и вода через стенку, канализация. Поэтому это зона готовки. Можно под окно сделать раковину. Разворачиваюсь. Монолит. И в нем есть отверстие. Я вам покажу сразу. Оно насквозь у нас. Здесь сделано специально под камин, чтобы сделать камин. Он здесь планировался вот так смонтироваться, и чтобы он смотрел вам в кухню-гостиную. Получается, кухонную зону зонировать от основной гостиной еще дополнительно камином. 3 световые точки. Одно окно, второе и выход на террасу, который вы уже видели. Вот такая кухня-гостиная. Необычно. Подлестничное пространство, и здесь монолитная винтовая лестница. Поднимаемся на второй этаж. На втором этаже 3 комнаты. И санузел. Дом полутораэтажный, но с высокими скосами. Комната номер 1, на примерно 12 квадратных метров. Здесь до скоса 2 метра. Я даже не достаю рукой. Небольшой скос совсем. Выход на балкон, вы видели. Такая дверь, они открываются все, ну, конечно, полностью и на проветривание. То есть она выполняет функцию еще окна, эта дверь. Комната номер 2. Точно такая же. А вот здесь уже окно как раз открыто на проветривание. Далее у нас есть санузел. Санузел 2-го этажа с окном. Это же вентиляция, которая была на 1-м этаже, она шахтой выходит на крышу. А вот это вот как раз шахта каминная идет с 1-го этажа на крышу. Спальня самая большая для родителей, наверное, с окном, с выходом на балкон. И там уже у нас как раз на коттеджный поселок вид. В нем имеется еще один санузел либо гардероб. Все, что вам хочется, потому что здесь и вентиляция есть, и канализация с водой через стенку. Вот такая спальня со своим гардеробом либо санузлом. Вот так, друзья, 120 квадратов здесь распланировали собственники дома. Пристроили гараж 28 квадратов и еще терраса в 12 квадратов. Сейчас скажу вам стоимость данного предложения. Все вы видели сами. Дом со всеми коммуникациями, на асфальте, на закрытой территории. Прямая продажа от собственника. Если вас такое предложение заинтересовало, контакт я вам сброшу. Напишите мне в WhatsApp. Я вам пришлю контакт непосредственно продавца дома. И вы будете с ним напрямую обо всем договариваться. Ну все, друзья. Подписывайтесь на канал. До скорых встреч. Напоминаю, мои услуги бесплатно. Пока.